Всем привет, с вами Ибра. С вами еще тот парень, который его зовут. У него тоже есть канал. Как тебя зовут? У меня нету канала. Понятно, он тупой. Короче, как я вам обещал, я вам покажу, как скачать такой мод от киберхакера. Заходим в YouTube. Вот. И пишем киберхакер. И заходим в киберхакер канал. Видео. Должно стоять новый. Листаем вниз. 0.4, 49, да? 949. Вот, короче. Вот этот. Это новый. Почему Нажимайте комментарий и линк. Самый первый. И телеграм-канал Киберхакера. Заходите. Кто не может позволить, тогда я вам покажу другой способ. Посмотрим. Я вам покажу, как скачать киберхакера мод Schoolboy. Вот. Нажимаем «Получить ссылку». И берем, и запускаем этого бота. Просто берем. Выходим, еще раз заходим в ту же папку. И что случилось? Подождите. Получить ссылку. Старт. Все, 2, 1. Все. Нажимаем метель кибермод. И да. И заходим в папку и 2 минуты. Я не буду скачивать, так что у меня есть. Вот. Я вам уже показывал. И я вам покажу в следующем ролике, как скачать вот такой фраг. Сейчас. Пароль. Если вы говорит вам пароль, я сделаю до его. Я вам покажу, как открыть. В том же ролике. Все. Всем пока. С вами был Ибра.